еще раз напомнил обязательства, то есть деканы обещает максимально помочь всем, чтобы э, вам это. Но это не означает, что э, типа это не мой вопрос, экзамен или за счет. То есть вы боретесь, все делаете нужно, деканы вам максимально содействуют в том, но в рамках закона. А так, чтобы там типа, гулять и так далее, значит, э, повторяю, я, насколько знаю, все хорошо, да, у вас? Вы довольны? Точно? Да. Вы, раз улыбок мне, значит, и довольны. Довольны, так? Я думаю, что это у нас теперь традиция будет, что будут студенты ездить, Евгения Александровна там, я, я надеюсь, уже будет нам помогать, так это капитально все делать. Но сейчас я хотел бы с большим удовольствием вам вручить <сёжно> довидки. Порта <протыщу> еще выбрала участь в <сёжно> чему заходе. Ирина Степанюк, я такая. <сёжно> <Да>. <сёжно> Поздравляю вас. <сёжно> да. да, давайте. Спасибо. Надея Богданова. Поздравляю <сёжно> вас. Анастасия Голу. ]да. Поздравляю вас. Катерина Горьова. Горьова. Сори. Нет этого. Да, понятно. Ганя Печура. Ее нету. Замуж выходит. Это чувствуется. Это чувствуется. Доброе. Ольга Рыженко поздравляю вас задоволены да. Анастасия Сидоренко поздравляю Спасибо. вас Дарина Требушна поздравляю вас э, Марина Усата поздравляю вас Алина Филинюк О, хорошо, с такими фамилиями не знаю где ударение делают. Оксана Филиппова. Спасибо. поздравляю вас Юлия Хомолюк. Поздравляю Спасибо. вас. Виктория Чуманова. Поздравляю Спасибо. вас. Виктория Хмара. Нет, здесь нет, только. Э, Фисюк. Это наши биологи, уникальные, они решили проигнорировать. Почему? Ну только станция без этого. Все это все нет, Кому-то они не выделили. Все, все, прекрасно, прекрасно. Мы, думаю, найдем возможность увидимся с ним, девочки. Я еще раз вас хочу поздравить. Я думаю, вы увидели, что мир, кроме нашего, такого. Не хочется говорить, кроме нашего города, имеет еще и другие очертания. И самое главное, что то, что вы вынесли, это ключевой момент один. Вот понять, что нужно делать для того, чтобы мы да, построили систему не хуже, чем у них. Мы же ничем не отличаемся, мы же не хуже, правда? А почему? А вот почему вы не задумывались, вот почему мы живем хуже? Почему наша инфраструктура хуже? Что мы делаем не так? Вот как вы думаете? Ну, мне просто интересно, размышляли над этим? вот почему мы живем хуже что там такое, Слупск? Господи, помирание в свое время война прошла по помиранию если вы историю читали то в 45-м году там такие бои шли там все было стерто в чем проблема? тут ключевой фактор отношения ключевой людей. ключевой фактор вот запомните научитесь выбирать выбирайте таких людей во власть, которые не крадут, которые являются честными, порядочными открытыми, которые не делают преференции для себя, для своей семьи и для близких людей. Выбирайте этих людей, тогда они будут вам служить. Если они начнут вам служить, появится доверие миллионов людей к ним, тогда другая будет налоговая база, тогда по-другому заработает экономика. Люди начнут доверять друг другу, и национальное богатство не будет разворовываться и вывозиться куда-то, оно будет формироваться здесь. Вот и все. Вот вся разница, научитесь ключевое выбирать. Если вы выбираете непонятно основываясь на чем, то вы потом не имеете света, не имеете нормальной полиции, не имеете безопасности. Все, кто считает нужным, считают, что, например, горячая вода в общежитии должна готовиться на газе, да, на плите. Почему? Ну ваш аж представитель выходит и рассказывает, как у нас хорошо в общежитии жить. Вот рабство нужно отсюда брать и голосовать нужно. Нет, иначе ну, это что? Ну рабы, э, рабы так жили, потому что они так допускали. Поэтому, если вы научитесь выбирать, если вы научитесь делать правильный выбор, и вы будете требовать своих прав, то тогда все будет работать. Система. Иначе будут такие крайности, как мы сегодня наблюдаем в Луганске и в Донецке. Когда Люмпин поднялся, которому терять нечего, которому выпустили из тюрьмы, которые были бомжами и так далее, дали оружие руки вот, и сказали, можно ограбить. Ну, результат. Поэтому это очень сложный момент. Поэтому если вы не научитесь выбирать, то здесь будет как Луганский и Донецкий. А вы увидели, да? Вот пример. Просто все стало честно. Одел часы министр, ну, который столько не зарабатывает. И вас сфотографировали. И что? На следующий день министр что? Сделал? Вот он отставку. Правда или нет? А у нас президент золотой батон не мог развязать у себя миглое. Вот и смеетесь. Ну, вы же тоже, и я тоже это допустили. Ну, правда или нет? Так и здесь. Но вы поймите, все начинается с малого, в том числе с нашего университета. Если вы позволяете себя грабить, обманывать и так далее, нет вопросов. Живите так, как вот вы считаете нужным. Угу, услышали? Если вы даете преподавателю взятку, то это же вы даете, правда или нет? То есть вы считаете, что можно договориться и компенсировать свое незнание за счет 100 гривен счет Ну правда? Как сказал Порошенко, хорошо? Давайте договоримся. Власть не берет, а люди что? Не, не дают? Не дают. Давайте договоримся. Преподаватели не берут, а вы что? Не, не даете. даете. А у нас как часто приехала староста, да, заочница? Говорит, так, быстро скинулись, отдали идею. Или не так я говорю? Так кто запускает эту систему? Поэтому все с вас и начинается хочу обратить внимание. Надо меняться. Я покажу жить и по-новому. Вы на нее не смотрите, она будет, на жаль, не у нас, да? А вот э, я буду здесь. Uh -huh. Как я, как Женечки, давайте как вы сидели. Честно, я, вам я вам знаю, что, вроде сравнивали. Ну расскажите. Ну, в общем, поездка, конечно же, была интересная, как и любой иностранный опыт. Новый город, очень интересный город. Понравился мон сам монастырь, сама церковь, икона Божьей Матери. Университет понравился, но ну, мы, конечно, смогли не сильно много занятий посетить, потому что это был конец года, и, ну, понятно, у них экзамены начинались, зачеты, но тем не менее, те, что посетили, те понравились, особенно английский язык понравился, там преподают носители языка, англичанка, э, а, а, англичанин, американка вела, ну и даже те, что... То есть после... они приглашают оттуда людей, да, из США? Они там преподают вот уже, уже послед... да, очень долгое время. Немецкий тоже я посещала, тоже очень понравился, но ну, немного, правда, занятий. Да, понятно. И все, да? То есть не сильно. Ну а как вот занимались, занимались? Как вот Или вас встретила и все, да? Встретил и все, в принципе. Понятно. А вы спортивный посмотрели спортивный комплекс? Вот это здание огромное. Ну где-то были еще, кроме... Ну, получается, как бы полностью вы имеете в виду вообще окрестности города. Ну, были матка мозгочится. Да, да, конечно, да. конечно. Мы ну старались да. обойти базы. Кому, кому легче стало, кому-то после посещения. Да, понравилось. Мне Очень понравилось. понравилось да. Одна из красивейших. Ну, на то время, которое, не знаю, лично я видела, это самый красивое. самый красивый собор. Красивый собор, да. И архитектура и все. Понятно. Хорошо. А э, так вот, э, в принципе, экскурсия особо, ну, общем, если сравнить со Слупским, с Померанским. Да, Слупский больше, если больше, я... Больше, лучше, да. да. Но все равно довольны, да. нет? Да, конечно, конечно. довольны. Это стоило того, чтобы... Да. Ну, отчеты написали, все подготовили. Да, уже статья готова, в ближайшее время развести, вам покажем. это а отчеты для декана, да как это положено по приказу. Ну, все. отчеты прислали нам, девочки, но ну, я думаю, мы можем организовать, это, взять общий ну, отчет, да, и конечно, чтобы они понятно. подали... Ну, как-то сделать презентацию и так далее. Тут для нас важно, что и вы побыли, потом вы это все-таки, как бы, такой dissemination да, делаете для других. Правда или нет? В этом же важно. Что еще там было? С ректором встречались, по Нет, с ректором... Mm -hmm. Да, ну планировалась а встреча как раз перед отъездом, но все-таки она не состоялась. Ну планировали, да, не состоялось, да. жалко. Так, еще. Были? Мы по нашей специальности, в общем-то, по ну, культуре искусства, познакомились знакомились с аудиторией вообще с mm -hmm. искусством, которое там ну, посмотрели, очень такое разнообразное, совсем другое. Интересно было то, что как можно сказать то, что изучаем мы, то, что изучают они, делают совершенно разные вещи. С одной стороны, интересно, с другой стороны, опыт. Блин, там... А где свободы больше? Там или... Там, конечно, там все свобода. Даже нет, вот действительно... Ну, разумная же свобода, не анархия. Нет, нет. С анархией не путать, правда? Конечно. Да, разумная. Были в своем графическом... У нас корпус отдельно был графический. Там, конечно. А вы культура и сказали? Да, мы знакомились с, а -а -а. с российских смотрели их мастерские. Да, вот это то, чего у нас нет, то, что интересно, хотелось бы попробовать. Вот это да. Но, это литография у них есть, да? Да, Зарай литография, нанограмма, все. То есть, в общем-то. Это а конечно. Мы попробовали себя на литографии. Мы хотели, но все хотели на было да. занято. Мы как раз постоянно в аудитории было очень много скопления людей, то есть свободных не было аудитории и мы присутствовали все, ну видели это все, но даже нам пообещали, что мы можем прийти в свободный, ну там в субботу, но не записали, там как-то по записи надо было, и так мы и не попали, чтобы сами попробовать. Понятно. Ну а вот э, все-таки включались как-то учебные процессы или нет? Да, ну насколько это было возможно, под конец года все старались. Понятно. А ну, презентажку какую-то делали или нет? Нет, с этим не получилось, так как в конце года, опять-таки, в международном отделе сказали, что времени нет, ну как было очень все сжато, очень все сроки. К нам собирается приезжать? А ну? Обсуждали как... вопрос, но вот вас спрашивали, а как в Украине там дела как вот у нас Херсон, неспокойно, неспокойно, война, не война. Да, так. обсуждали, сказали, что у нас, ну, в принципе, как есть, что все спокойно, никаких нету, что ждем их в гости. Ну, у нас нет. лучше, чем в Луганске, в Донецке. Да, да, мы все это обсуждали, конечно. Ну, а как вы считаете, почему такое вот в Луганске, в Донецке происходит, даже в Мариуполе, в Краматорске? Вот ваша точка зрения. Мне просто интересно, что студенты думают по этому поводу. Вот вы что думаете, почему там такое происходит? Чем мы отличаемся от Луганска, например, от Краматорска, что вот у нас тихо, спокойно, а вот у них такое творится? Ну, ваша точка зрения. Я, если честно, думаю, а что, ну, честно? ну, может быть, возможно... А что, мы, может быть, нечестно? Нет, мы, нет, мы, нет, ну, я не знаю, насколько это такой весомый будет аргумент. Да, frankly <laughs> очень Возможно, многое зависит от людей, потому что, ну как вот, Но видишь, как точки ну, зрения, есть мнение, мнение людей, и вот, может быть, сдержанность, ну, слышали же раньше мнение людей, студентов разных, когда вот были всякие события, например, ну, вот, зимой, перед зимой, и как бы... То, как люди вообще ведут себя в этой ситуации, так, ну, можно вот всяким, ну, не знаю, я так думаю, что все-таки как-то люди к этому относятся, ну, что ли, за Херсон, за Херсонскую область, более патриотично стоят, более спокойно к этому, ну, как, не знаю, mm -hmm. сдержаннее, что ли, разумнее к этому подходят. То есть вы считаете, что... Но ну, вот все-таки я и вот не получил ответа, который я как бы, ожидал. Mm -hmm. Вот чем мы так принципиально отличаемся, что у них война идет, а у нас нет? Ну, как бы, и может это мое субъективное мнение довольно-таки. Mm -hmm. Но мне кажется, что, возможно, это российская провокация идет настроена, идет именно на те области пока что. С этим как бы, идет вся эта проблема. Ну, а вот говорят, что очень много ну, часть да. населения вот, пророссийских настроена за то, чтобы mm -hmm. выйти в Россию. Ну, не была также информационная война. Возможно, нас менее затронуло. Ну, нас вообще как бы менее затронуло. Если смотреть наши новости, наши телеканалы, у нас более, более за киевскую власть, за Майдан было. Если там, я не знаю, как там это все было, но, ну, возможно, проблема информационная. И я все-таки не хочу верить, что там именно все люди против Украины, и большинство, даже большинство, часть, потому что показывают очень много, которые... Не, ну, настроены за Украину и за то, что происходит. Mm -hmm. mm -hmm. Понятно. Mm -hmm. Ну и вы что же тоже настроены? Ну, mm конечно. -hmm. Понятно, понятно. Это хорошо. Ну хорошо считаете, что Украина победит? Конечно. Думаем, что да. Ну вот если, не mm -hmm. дай бог, вот сюда придут эти зеленые человечки. Так что мы о, о, вот, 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 я наконец дождался, что мы можем сделать. Так мы ничего не сможем сделать. Ничего ничего Не Да. Мы обычно себе жили. Почему Хиросон Хиха? Да потому что мы ничего не можем сделать. Мы с ними жили. Что они пройдут? На Майдане же ничего не смогли сделать. К чему пришли? к чему. мы говоря. Понятно. Так все-таки, кто прав, кто виноват, От вашей точки зрения? Или нет? Вот, тут много мне не только единственного варианта. Тут, ну, можно обсуждать, судить кого-то, обсуждать. Хорошо. Спасибо. Тогда вот вопрос, будущее ваше, вот вы побывали в mm Польше, -hmm. да? Можно сравнить вот, то, что там происходит, и то, что у нас происходит? Да. Yeah. Да, и? В какую сказать... сторону мы должны идти, в сторону России или в сторону все-таки Европы? Ну, нет, нет? девушка задумала, что она даже это рукой... Своим путем должны идти. Брать лучше. Своим, да. Но все равно измерения. на какую систему ценностей? Никто вот не сказал, что, не что в Европе, в Европе будет хорошо. Все зависит от нас. Нам дадут возможности, если мы справимся с ними, то... Ну, а представляете, если Люмпен здесь придет, которому выпустили из тюрьмы, которому дали оружие, и который будет на улицах делать, ставить блокпосты и все остальное, как вы считаете? Что-то от вас, вот, девушка сказала, что она ничего зависит видеть не будет. Глобальная система безопасности, она как работает? То есть пока, скажем, да, существуют некие большие гаранты, они могут так или иначе воздействовать на агрессор. Ну, правда или нет? Потому что если нет, то, собственно говоря, более сильный всегда будет захватан. Ну, вот как вот у животных. Обратите внимание, как стоит у собак. Кто здоровее, сильнее, правильно или нет? Наглее, тот и что? Лидер. Или не так я говорю? Ну, То расставят. есть в принципе, ну так посмотрите как, вот у Украины возникли проблемы, чего ж не отхватить Крым. Ну, вот классический пример, тут даже не надо думать, кто прав, кто виноват. Просто взяли и отхватили или не так я говорю. Это факт? Отхватили. Факт использовались. Факт. Не... Ну правда. Mm -hmm. факт. Mm -hmm. Ну, скорее yeah. всего, это уже было давно продумано. Ну факт, смотрите, что в интернете записи когда чеченцы режут горло нашим солдатам. Молодые. Факт? Mm -hmm что тут чеченцам делать? Я поэтому говорю, то есть ваш выбор это однозначно надо смотреть в Европу. Это система такая, а кто будет говорил, что в Европе легко, и в Европе нелегко. Другое дело, что сама система ценностей ориентирована на что? Что личность первый, человек в первую очередь главный, а государство ему помогает. А у нас как всегда было. Государство всегда главное, правда или нет? когда поймут, например, на факультетах, что не декан главный, а студент главный, то декан обслуживает образовательные интересы студента, понятно или нет. Но это не означает, что если студент не знает, то ему должны ставить пять, ему должны ставить два. То есть, понимаете, это более глубокие отношения. Но нет такого, что если ты начальник, я дура, а я начальник, то кто? Ты задора. Понятно, или нет. Ладно, такое дело. Ну вот, в общем, польза есть, да, все-таки, в голове что-то поменялось. Подумайте, надо все-таки презентации такие делать, задействовать все-таки те, кто... Ездил туда, что-то они показывали, рассказывали, говорили о том, что мир один дом. Наш город Херсон и Херсонская область. Мир намного шире. Да? Конечно. И многообразие силы. Чем мне Россия не нравится? Что Путин сказал, то и правильно, так или нет? Там есть какие-то споры о том? Могут быть там споры какие-то. То есть Путинскому, ну вот вряд ли. Значит, уж система императорская, да, возникает вопрос умрет там через, там, например, 3-4 года Путин. Ну, например, да. Вы догадываетесь, что в стране начнется, когда лидер падает? Вы вот при Советском Союзе не жили, был мощный, сильный старик, который там 50 миллионов человек утопил в крови. Пришел более слабый, да, Хрущев. Потом еще более слабый, кто время, Потом еще более слабый. Ну, понятно, ли? И да что, и что Союз? Развалился. Вы же догадываетесь, что когда система построена только на вершине, то будет как в Северной Корее. Полная нищета. И все равны, но полная нищета. И элита существует, боги так называемые. Ну так это, вы же понимаете, эта модель подходит для людей. Конечно. Нет, вот понятно. Это поэтому задача, будут все равны, например, все равны в Европе, нет, конечно. А вот возможности у многих. То есть выровнены. То есть ты можешь выйти из простой семьи и из богатой семьи, но когда ты попал в университет, там никого не волнует из какой-то семьи. Все равны. Там никто не знает, ты сын президента или там сын губернатора или еще чей-то сын. Понятно? А у нас как? Угу? Улавливаете, о чем я говорю? А у нас одинаковые возможности. Человек закончил юридический, и папа судья. Как вы думаете, какие у него шансы получить должность судей? Выше, чем у обычного ребенка, который заканчивает юридический. Понимаете, о чем я говорю? Вот вам и все. А вот это уже работает неправильная система. Коррупция начинается с этого. Когда преференции имеет именно, исходя из вот таких вот позиций. Да, со Скоронским мы тоже обсуждали наверное, вопрос коррупции. Он был очень недоволен, когда в Украину приехали там, ну, ГАИК, излеченные проблемы и все. тоже говорил, что у них тоже раньше самые такие же проблемы были. Но с выступлением Евросоюз постепенно с развитием они начали да, Если полицейский взял все, это тюрьма, и на себя работы нет. Если я вот уже приводил пример, если министр, например, вот сидит, и мы сфотографировали часы, ну и посмотрели, что эти часы, ну, например, там стоят 40 тысяч евро, да, то этот министр уже завтра написал заявление об уходе. А у нас, ну что? Ну, показали, что у министра там никаких, ну, при Ивановиче, да, или у президента золотой батон дома. Mm -hmm. Как вы считаете, нормально? Mm -hmm. Нормально вообще то, что одни миллиардеры и миллионеры сидят там на власти. Вот во власти, вот, вот это ключевой момент, олигархия, это никогда человек, в Штатах тоже, например, мэром Нью-Йорка является миллиардер. Главное, что человек не использует власть для усиления своего бизнеса, это ключевой момент. Если человек миллиардер, он просто доказал, что он может создавать рабочие места и создавать да, пассионарные точки, точки бифрукации. Вот. Но вы учите, а бедный человек, хочу обратить внимание, вот взять 17 год, к власти-то пришли кто? Те, кто грабили почтовые кареты. Вот Сталин, вы знаете, если вы прочитаете внимание, он грабил почтовые кареты и добывал деньги для партии. Ну и потом что началось? Революция, да? Когда просто заходили в квартиры и все изымали. Ну было такое или нет? И что в результате построили? Поэтому принцип должен быть такой, что вот если, например, бойка, Будущим министром энергетики, использовал, да, свою власть как министра для того, чтобы получать дополнительные прибыли на продаже газа, вот это и есть олигархия. Вот если, например, там, Петр Алексеевич будет использовать свою власть для того, чтобы конфетный бизнес лучше шел, это олигархия. Понятно или нет? Если он не использует, ну, например, да, я сомневаюсь, что для продвижения конфет... Собственно говоря, мы с вами, правильно или нет, идем в магазин и голосуем, <laughs>, купим мы или нет. Можем АБВГД, да, там купить, можем другое что-то купить. Поэтому, когда рынок свободный, очень сложно кому-то делать преференции. Вот это очень важный момент. Это делить именно власть от бизнеса. В каком смысле? Чтобы власть не лоббировала свой бизнес. Когда система начинает более или менее правильно работать. Если только ваша пятая власть имеется в виду народ что не так, то она имеет возможность на это влиять. То есть там это нетерпимо к этому относится. Ладно, девочки. Я очень рад, что вы рады. Так или нет? Mm -hmm. Не будем рекурсия повторять, да, что я рад, что вы рады и так далее. Будем надеяться это. Ну, теперь главное, мне очень хотелось бы, чтобы вы вот это диссиминировали, э, диссеминировали, да, в э, вашу окружающую среду, в среду знакомых, близких.